Где зарплата? На. Где цветы? Через поле, через лес, в небе солнце, в луже без, за рекой через овраг, там живет Это Мирошин садик. Иван Дурак. Сладко спит и горько пьет. Ого. А теперь куда ты их поставишь? Куда ты их поставишь? Молодец. А куртку сам расстегнешь? Давай. Давай, давай. У тебя все получится сильно. Вот. До конца расстегивай, до конца. Молодец. Так, снимай рукава. Снимай рукава. Ой. Ой. Давай, давай. Ой. Снимай. Пап, дай мне руку. Да. Хорошо. Теперь этот снимай комбез. Сладко спит и горько пьет. Так идет за годом год. В небе солнце, в рюмке без. В острый нож, тупой обрез. Чтобы я не был волком от тоски, бабушка связала собачьи носки. Я по улице ходил, ноги жег углями, а внутри набухло спелыми волдырями. Мое молодое сердечко глупое, а я послушал и сказал: пойду поем. А я подумал и решил: пойду попью. А говорить уже не мог. Я баб люблю на чьей-то хате. Спирт, гречка, в чьих-то объятиях. Молчи, сердечко, босой, да по саму шляпку на гвоздь. А за ребрами поспела шрамов гроздь. Пыль дорог пяткой, луплю, топаю, песенку свою пою, сосуды лопаю, и как пальцами немытыми виноградину я давлю в себе эту гадину. Ну что, сегодня я снял видео про Super DPN роутер. Значит, Super DPN роутер. Жених сегодня ездила в Москву. Мирон у нас сегодня проснулся, у него конъюнктивит. Печально так это все наблюдать, значит. Но, как говорится, все, что нас не убивает, сделает нас сильнее. И вот у него глазики такие уставшие. На видео, возможно, этого не видно. Сейчас будем ему чайные пакетики прикладывать на глаза. Женик у нас сегодня ездила в Москву. Давайте спросим ее в 2 словах, что она скажет. Я безумно тебе благодарна, любимый, что ты мне дал денег, и я поехала, потому что для меня это был как глоток свежего воздуха. Мне очень сложно быть в антисоциальности, и я 2 месяца уже никуда не выезжала из-за постоянной нашей болезни, поэтому я была безумно счастлива. Покагилова его, пап. Расскажи стишок. Письку. Делит суп, да делит вес. В небе солнце, в сердце бес. Под ногами рос сорняк. Съел его Иван Дурак. Пелена сошла с очей. Был никем, ушел ни с чем. Достучался до небес. Ищет новых дурачков старый хитрый бес. А берет тебя до нитки, хоть и не картежник, а взамен оставит жизнь, грош ей цена. А когда излечит раны русский подорожник, цвета белого держись, путь сочиняй. А берет тебя
нитки, хоть и не картежник, а взамен оставит жизнь, грош ей цена. А когда излечит раны русский подорожник, света белого держись. Короче, сейчас какой-то идет. Вот видите, слышите, Мирон кашляет, Женик тоже люто кашляет. Я нашел на Авито какой-то сироп, очень популярный. Значит, он на основе подорожника. Здесь чисто подорожник, и, по идее, все. И мед с мятой еще добавлено. Выглядит он вот так. Стеклянная классная бутылка, вообще бутылка охеренная просто. Стоит где-то 500 рей, и по всем отзывам там 5 оценка. Это старое средство, на нем многие знают даже женщина, которая ходит ко мне на индивидуальные, на групповые занятия, она в аптеке работает. Короче, это средство топовое от кашля. По-моему, от любого, от сухого, от мокрого, поэтому имейте в виду. Короче, подорожник решает, и средство, окей, хорошее. И самое главное, оно не противное на вкус, даже очень и очень вкусное. Что немаловажно, потому что ребенок будет намного это, легче потреблять. И можно это средство уже детям от года. Короче, называется доктор Тайс. Тайс, и здесь в составе есть не только подорожник, а также эстроген, это этанол 20%. Мята перечная, сахарный сироп инвертный, свеклы сахарный сироп, мед, калий, сорбат и вода. То есть это считается отхаркивающее средство растительного происхождения.